Здравствуйте, мы высадились на неизвестной планете. Творческое пространство мира начинает снимать этот замечательный костер. Здорово, да? В вашей душе такой же, сударь? Дым оттуда, по всей видимости. Сударыня, Вообще круто. Что, нравится? сударь, очень Нравится, да? замечательный. Два слова для прессы. Вообще все замечательно. Очень рекомендую. Митяйкин. Ой, Гарри, Ты пожалел, да, что ты тянул сегодня сюда, да? Меня Приехал. тянуло сегодня сюда. Просто Работяга. так красиво, да? Потом дерево нагрелось даже. Виновник торжества. Если бы не он, у нас бы не было этого хэппи. Епта. Вау. Смотри, как здорово. Я могу вам сказать, знаете, следующее. Очень здорово, очень замечательно быть здесь. Да. Вот Бог подбирает людей вот так, как надо. Всех, кого надо, здесь оставил. Кого не надо, отправил.